Дорогие наши подписчики, слушатели нашего канала, наши доброжелатели, которые сопровождают нас. Кстати, я должен с гордостью отметить, что 6 из 10 тех подписчиков, которые слушают нас регулярно, прослушивают нас от начала до конца, это огромный интерес. Публика проявляет не зря к нам, как к передовым отрядам медицины. И сегодня я с гордостью хочу представить доктора Лидию Блехер. Доктор Лидия Блехер, она является уникальным совершенно специалистом по персонализированной медицине. И доктор Лидия Блехер сегодня расскажет, что такое персонализированная медицина, потому что я понимаю, что я старался заниматься этим последние несколько десятилетий. Как говорил Жванецкий, я всю жизнь жил скитался по каким-то квартирам и где-то постоянно летал по каким-то непонятным местам и выживал, но я никогда не знал, что это называется экстримом. Также я никогда не знал, что я всю жизнь шел и стремился персонифицировать и персонализировать. Я когда-нибудь выучу это слово. Медицину, но я никогда не понимал четко, к чему я должен стремиться. И судьба распорядилась таким образом, что не так давно к нам присоединилась уникальный специалист доктор Лидия Блехер, специалист, как я уже сказал, по персонализированной медицине. И сегодня, Лидия, пожалуйста, вам слово. Расскажите нам, что есть персонализированная медицина, что она изучает и как мы вместе помогаем нашим пациентам обрести здоровье. Пожалуйста, вам слово. Персонализированная медицина зародилась тогда, когда был описан впервые геном человека. Это была национальная программа американского правительства, он был описан в 2003 году. И тогда стало понятно, какова у нас карта внутри нас, да, что такое генетика, что такое гены. Ген – это код. Какой у нас код, конкретно каждый ген что кодирует. Но на протяжении десятилетий персонализированная медицина концентрировалась исключительно на онкологии. Это было субсидировано фармацевтическими компаниями для того, чтобы подобрать препараты конкретно к определенным белкам опухоли, чтобы лечение более специфическим стало. Но в последние годы, более точно в 2021 году, стало понятно, что персонализированная медицина не должна ограничиваться только онкологией и врожденными заболеваниями. Персонализированная медицина нам дана для того, чтобы лучше понимать и диагностировать различные процессы в организме, не только злокачественные, но и различные процессы метаболизма. И для этого у нас есть арсенал оружия. У нас есть гены, генетика, у нас есть биомаркеры, которые позволяют увидеть, насколько эти гены, так в генетике есть понятие экспрессированы, насколько они самовыражаются в нашем организме, и какие процессы они запускают, и какой статус у этих процессов. То есть это совершенно уникальная вещь, которая происходит прямо на наших глазах. Когда мы являемся свидетелями слияния того, что мы называем обмен веществ, метаболизм, и глубинного понимания того, что лежит в основе метаболизма, это генетика в частности, но не только, да, то есть способы влияния, и эпигенетика, то есть это наслоения, которые уже сверху наслаиваются на наш генетический код. Это уникально. Посмотрите, как вот вы не зря сделали в экскурс историю. Я хочу дополнить еще, что в начале прошлого века жил в Германии гениальный, его позиционируют как немецкого ученого, он слегка был евреем, но это не важно. Вот. Так вот, этот ученый, его звали Отто Варбург. Он еще в 23 году заявил, что метаболизм является основой онкологии, в частности. И то, что, кстати, мы в наших роликах постоянно говорим, что нарушение метаболизма – это всегда пазл, который состоит из повышенной сердечно-сосудистой заболеваемости, и повышенный диабет сюда входит, и давление и так далее, но и онкологическая заболеваемость сюда входит в этот же самый пазл. И я напомню, что не более не менее Варбург получил Нобелевскую премию именно за это его открытие, за то, что он доказал, что клетки, которые находятся в раковых опухолях, они совершенно имеют другой метаболизм, то есть они генетически модифицированы, они приобретают способность даже в условиях кислорода вырабатывать гораздо большее количество молочной кислоты, то есть они идут по анаэробному пути гликолиза, если кто-то нас более понимает из наших коллег. Не в этом дело. Дело в том, что есть несомненная связь, которая существует, и об этом знали уже столетия как минимум, но эта связь все еще не была определена генетически. Сегодня в медицине 21 века у нас есть уникальная возможность, это то, чем мы уже занимаемся, объединить эти два понятия – метаболизм и онкология, как в частности, но не только. И это совершенно уникально. Спасибо вам за ваше разъяснение. Ну, давайте все-таки мы
с вами проговорим, каким образом, вот, скажем, в диабете мы можем повлиять и определить, что же влияет и что же определяет генетику диабета, наследование диабета. Дело в том, что первое, что, к чему бы я хотел подвести, есть масса пациентов, которые говорят, я веду здоровый образ жизни, я веду здоровое питание, и все равно у меня и диабет, у меня и нарушение метаболизма, у меня есть ожирение, я не могу избавиться от веса и так далее. Вот что бы вы могли сказать, как персонализированная медицина отвечает на этот вопрос? Ну, начнем с того, что я хочу сказать, что наш организм – это динамичная структура, которая состоит из большого количества микросолдат, генералов и правителей, и все это между собой взаимосвязано. Наша генетика, безусловно, определяет основные процессы нашего организма. Но для того, чтобы ген включился или выключился, для этого нужны определенные солдаты. И у этих солдатов тоже есть свои командиры. И в связи с диабетом я хочу сказать, что это именно так. Есть основные гены ключевые, которые запускают определенные белки, которые запускают другие гены. Если поломка в основном гене, то даже те белки, немножко дефектные, которые выходят, если мы об этом знаем, то мы можем помочь им функционировать лучше, чтобы они не запускали плохие гены и запускали хорошие гены. У всех этих процессов есть свои маркеры в крови, в стуле, в слюне, в моче. Это можно определить. Поэтому персонализированная медицина отличается от нашей традиционной медицины, которую мы знаем так хорошо, тем, что она, в общем-то, и не отличается, она ее включает в себя. Именно. Она состоит из интегративной медицины, которая позволяет применять различные способы лечения на одном и том же пациенте, индивидуально подобранными и подтвержденными результатами анализов. И функциональной медицины, которая видит человека как целое и понимает взаимодействие, например, микробиома кишечника с гормонами, с витаминами и так далее. И тем самым, когда ты все это берешь в один флакон, то ты понимаешь, как функционирует организм, в какой точке нам нужно применить лечение или что-то где-то подправить с тем, чтобы функционировал организм лучше, даже при наличии какого-то генетического заболевания. И я хотел упомянуть, что вы можете сегодня даже показать и предсказать, как определенный лекарственный препарат будет влиять или не будет влиять на данного пациента, что уникально. И это не только онкология, это и обычный даже тот же банальный метформин, если мы возьмем. То вы можете сегодня сказать, будет ли реакция на метформин, или она будет ослаблена, или ее не будет вообще, или он просто не будет ее переносить. Это тоже возможно, правильно? Да, безусловно, да. Для меня, конечно, то, чем вы занимаетесь, это, как говорится, ящик Пандоры. Пока что я не очень хорошо в этом понимаю, я признаю, что я не знаю все, но я совершенно потрясен тем, что вы делаете и как вы своей работой дополняете то, что делаем мы. Напомню нашим слушателям, может быть, тем, кто видит нас первый раз, что мы произвели в свое время целую революцию в метаболизме второго типа диабета, в метаболический синдром, в метаболизме, связанный с первым типом диабета. Все это замечательно. Вот я хотел бы привести пример, как наше с вами сотрудничество помогло поставить верный диагноз. У нас есть пациент, который в силу своих возможностей, а возможности у него не ограничены, практически он уже около 30 лет прошел всех ведущих эндокринологов мира с диагнозом сахарный диабет. Все ему выставляли сахарный диабет второго типа, давали определенный набор лекарств, и эти лекарства помогали ему лишь частично. Теперь, что мы сделали с помощью наших методов, наших технологий? Мы с помощью мониторирования сахара поставили диагностический сенсор, и уже через 5 дней я после того, как у нас на кафедре просчитали математически его инсулинорезистентность, мы поняли, что у него не второй тип диабета. Когда я ему об этом сказал, он на меня посмотрел как немножко на ненормального, как это так может быть, что мне все говорили второй тип, а вот вы говорите, что нет. И мы послали на генетическое исследование. И генетическое исследование подтвердило диабет МОДИ. Это совершенно уникальный не аутоиммунный диабет, это не второй тип, это не первый тип, это диабет, который определяется определенными мутациями, есть подвиды, мутациями гена. В чем важность этого открытия? Да в том, что
у него совершенно неправильно было подобрано лечение. Более того, давалось лечение, которое истощало и без того истощенную поджелудочную железу. И когда мы поменяли лечение, во-первых, улучшилась несказанно его ситуация, а во-вторых, прогностический характер и находки имеет колоссальное значение. Вы можете сказать наверняка, что мы можем прогнозировать у его детей, и у внуков, насколько эти гены подвержены пенетрации, насколько они проявятся, и мы можем помочь им не проявиться плохим геном и помочь, например, хорошим генам проявиться и не дать возникнуть диабета в реальной жизни. Если я правильно говорю, неправильно говорю, вы меня исправьте, если я прав, тоже подскажите мне. Я бы сказала, что действительно генетика – это не приговор. В большинстве случаев генетика не приговор. Еще очень редкие генетически тяжелые заболевания, которые проявляются прямо при рождении, и тут уже, к сожалению, часто нечего поделать, эти заболевания прогрессируют. Но в большинстве случаев это не так. Есть ключевые гены, мутации в которых могут запускать каскад событий, которые, да, можно либо предотвратить, либо хотя бы минимизировать. Для этого нужно сделать определенный набор анализов и понять, по какому пути идет метаболизм. Тогда действительно можно повлиять, как вы правильно сказали, запустить хорошие гены, притушить не очень хорошие гены с помощью поддержания основных процессов противооксидативного стресса, снизить процессы воспаления и тем самым обеспечить пациенту нормальную жизнь. Конечно. И, допустим, если мы отложим, даже в генах прописано, допустим, заболевание, но если мы отложим его на несколько десятков лет, я думаю, никто не будет против. Безусловно. Сегодня, например, препарат теплизумаб применяется для лиц, имеющих вторую фазу из 3 возможных развития первого типа диабета, то есть на стадии преддиабета первого типа дается теплизумаб. Что он делает? Фактически, то, что доказано, он отодвигает начало диабета где-то на 2 года. И этот препарат, к слову, стоит, насколько я помню, $14 тысяч одна инъекция. То есть сегодня мы можем добиться гораздо больших успехов с гораздо меньшими затратами. Это замечательно. Я бы хотел с вами поговорить про так называемые адипокины, то есть гормоны, которые выделяются жировой тканью. Почему так важно? Наша жировая ткань, во-первых, это огромная эндокринная железа, которая у многих пациентов весит десятки килограмм. Она выделяет огромное количество гормонов, это липокины так называемые. Она выделяет токсические вещества, провоспалительные вещества. И она же разговаривает с нашим мозгом, то есть она общается с нашим мозгом. Я приведу пример довольно классический, который вы, конечно, хорошо знаете. У девочек, у женщин молодых, часто, которые страдают анорексией, у них пропадают менструации. Как это происходит? Это происходит за счет того, что лептин, который вырабатывается, гормон основной, который вырабатывается жировой тканью, не поступает, он вырабатывается в минимальных количествах, если вообще, и он не может, мозг не дает разрешения на менструацию. В чем заключается физиологическая основа и смысл природной менструации? Менструация – это разрешение на беременность, да? То есть если лептин, по идее, должен дать разрешение на беременность. То есть да, в организме женщины есть достаточный запас энергии, жировой ткани, и эта жировая ткань разрешает на половое созревание, дает команду, и дает команду на менструации. Вот мы часто видим при анорексии аменорею, и мы видим, допустим, исчезновение менструации у женщин, или девочки не могут вступить в пубертат и так далее. Это одна сторона медали. Вторая сторона медали, с которой мы гораздо чаще сталкиваемся, это ожирение. При ожирении возникает избыток лептина с одной стороны, с другой стороны мозг не воспринимает его. Мы говорим о некой лептинорезистентности. Может ли ваши методы, да, интегративной медицины или персонализированной медицины как-то помочь нам в этом плане? То есть с помощью воздействия на вот эти моменты с выработкой лептина, других липокинов и медиаторов облегчить процесс метаболического выздоровления у наших пациентов, пожалуйста. Я бы сказала, что тут проблема не только в лептине, но начнем с лептина. Действительно, есть гены, отвечающие за выработку лептина.
Но это достаточно редкое состояние, когда есть мутации в этом гене, тогда дети с самого рождения бесконтрольно поправляются, они очень полные, есть серьезное ожирение, но, опять же, это редкое состояние. Есть другие гены, которые отвечают за метаболические процессы, связанные с выработкой лептина и с чувствительностью к лептину, а также все, что связано с так называемой нутригеномика, все, что связано даже с вкусовыми ощущениями во рту, с активностью рецепторов, с чувствительностью рецепторов во рту, например, к сладкому. Это тоже очень существенный фактор. Есть люди сладкоежки, но никто не говорил раньше про то, что эти сладкоежки, это может быть вообще состояние, связанное с генетической предрасположенностью. Если мы ставим такой диагноз, человек про это знает, то мы можем дать ему различные инструменты справляться с этим, потому что он ест, потому что он это любит, или он ест, потому что он не может по-другому. Это разные вещи. Есть возможность повлиять на это. Замечательно. То, что у нас есть реальная возможность повлиять на это, на мой взгляд, меняет в корне правила игры. То есть сегодня мы делаем то, о чем я еще 10 лет назад просто не мог даже мечтать. Сегодня у нас, к сожалению, тенденция в мире под одну гребенку всех кормить такими препаратами GLP-1, такими как Оземпик, Вегови и так далее. Мы не против того, чтобы лекарственные фирмы имели свой заработок, им полагается, они в это хорошо вложились. Но мы с вами прекрасно понимаем, что один и тот же препарат, мы не можем дозировать его всему человечеству. Даже один и тот же препарат мы не можем давать одному человеку в различные периоды его жизни, потому что есть генетика, есть эпигенетика, есть какие-то определенные состояния. И все это сегодня мы можем тончайшим образом регулировать с помощью наших технологий и ваших методов. Замечательно. Тогда у меня вопрос. Какому проценту наших пациентов, вы считаете, нужна ваша помощь в плане персонифицированной медицины? Персонализированной. Я все-таки буду тренироваться перед зеркалом. Надеюсь, да, в следующий раз. Персонализированная медицина. Я бы сказала 100%. Просто мне кажется, что есть разные объемы, но мне кажется, что чем больше мы проверяем у пациента, тем больше у нас возможности и поставить точный диагноз, и направить лечение по правильному пути, и прогнозировать и для него, и для его семьи дальнейшую жизнь, и дальнейший путь его здоровья. Поэтому, да, с моей точки зрения, всем. С моей тоже, с моей тоже, конечно. Если мы могли представить идеальный мир, обязательно и все. Я согласен. Есть минимум и есть больше объем. Чем больше мы знаем про пациента и анамнестически, и метаболически, тем больше у нас просто инструментов ему помочь. Вопрос немножко такой с подвохом. Ты много ешь, закрой рот, поставь замок на рот и делай физкультуру, и все будет хорошо. И выкинь все остальное из головы. Насколько оправдана эта фраза в отношении наших пациентов? Я вам сразу скажу, что я стараюсь эту фразу не произносить. За исключением редчайших случаев, когда она действительно... Когда она правда. Да, она оправдана. Я бы хотел ваше мнение. Я бы сказала, что это страшная фраза, потому что когда человек полный, с избытком веса, и он много ест, например, у этого может быть столько причин, начиная от анамнестических, начиная от образа жизни, начиная от стиля жизни, заканчивая генетикой или нарушением обмена такое или сякое. Это все можно определить. Нельзя сказать человеку, ты толстый, ешь меньше, потому что иногда это может быть как раз обратный эффект. Если этот человек, например, бизнесмен, много летает, мало спит, у него нет времени на физическую нагрузку, то прежде всего нужно наладить ему сонный режим жизни, а потом ему уже говорить, давай подумаем, как организовать тебе питание таким образом, подобрать те продукты, которые действительно помогут тебе похудеть, чтобы действительно это было эффективно, а не просто ему сказать «закрой рот». Да, совершенно верно. Я несколько раз даже встречал в литературе и сам пришел к тому же выводу, что некоторым пациентам говорить «ешь меньше» – это все равно, что сказать ему «дыши реже». Ну, это совершенно нереальная совершенно рекомендация, конечно. Но нужно, опять же, не забывать, что микробы нашего организма играют, в кишечнике играют колоссальную роль. И, насколько я знаю, с микробиомом вы также имеете дело. Безусловно, да. Микробиом кишечника – это целый мир. Есть микробиом кишечника, есть микробиом кожи, есть микробиом влагалища у женщин. Это предопределяет очень-очень-очень много процессов. И баланс – это микромир, микрокосмос. И баланс внутри этого микрокосмоса определяет баланс нашего организма. Замечательно. Давайте перейдем и к животрепещущей теме, не менее животрепещущей, чем мы сейчас обсуждали. Эта тема, связанная с женскими проблемами. Но я бы сказал, женские проблемы с определенным допуском, потому что женские проблемы, как правило, выливаются в мужские проблемы. И я со своей колокольни, я далеко не равнодушен к тому вопросу, который я хочу задать. Прежде всего, банальные вещи, казалось бы, но из-за того, что мы неправильно понимаем гормональную систему женщин, которая, кстати сказать, намного сложнее мужской. У мужчин только тестостерон, а у женщины и эстроген. 5 гормонов. Да, эстроген, эстрадиол, эстратриол. Да, и теперь тестостерон, прогестерон. 5. И все они находятся вот в таком вот балансе.
дай бог, в балансе, а когда в дисбалансе. Вот тогда и Я- начинаются проблемы. Так вот, я же об этом как раз. Я хотел вас спросить, что делать с ПМС, предменструальным синдромом? Что делать с проблемами климакса? Что делать с проблемами бесплодия у женщин? Можете ли вы помочь ответить на данный вопрос? Да, у персонализированной медицины много ответов на вопросы, возникающие именно у женщин. И бесплодие, и нарушение менструального цикла, и перименопаузы, тяжелые менопаузальные синдромы, и пременструальный синдром, они все завязаны на метаболизм эстрогена. Это целый каскад вообще стероидных гормонов, который связан и с генетикой, и состоянием нашего питания, и наших витаминов и микроэлементов в нашем организме, и с тем, как выводятся у нас метаболиты эстрогена в последней стадии, и там подключаются микробы кишечника, и если там есть проблема, то и вывод этих токсических, в общем-то, метаболитов будет нарушен, они могут превратиться обратно в эстроген, всосаться обратно в кровь, и тем самым вызывать симптомы, именно связанные с гиперэстрогенизмом. То есть это такой типа ресайклинг эстрогена. Да. Это, кстати, дает, насколько я это понимаю, предрасположенность к развитию эстрогенозависимых опухолей, что Безусловно. тоже можно предотвратить Да. воздействие соответствующим образом на микробиом и на другие процессы метаболизма. Если мы видим у женщины повышенный уровень эстрогена, особенно мы имеем возможность увидеть различные метаболиты эстрогена, которые из них более активны, более канцерогенные, то мы можем определить генетически, если проблема метаболизма, если нет, значит определить, какие кофакторы способствуют метаболизму, и они отсутствуют или, например, снижены. Можем добавить, это может быть витамин В6, это может быть магнезиум и дополнительные микроэлементы, и тем самым улучшить вывод эстрогена из организма. И мы это можем увидеть и доказать с помощью наших тестов. Ну и, наверное, здесь мы зачастую, как правило, подключаем нашего нутрициолога-натуропата, которая помогает с помощью специальных, во-первых, диагностика и ее вид диагностики, плюс определенная уникальная линейка биодобавок, биологически активных веществ помогает нам радикально поменять прогноз у этих женщин. Заодно и мужчины могут немножко успокоиться. Это хорошие новости для обоих полов. Да, хорошо, давайте немножко с вами проговорим вот по первому типу. Это очень, очень тяжелая проблема, к нам очень часто обращаются и родители детей больных диабетом, и родители сами больные диабетом, которые боятся, насколько у их потомства может проявиться диабет. И что вы можете сказать нам по этому поводу? Первый тип диабета, насколько это наследственное заболевание, насколько оно проявляется у детей, насколько нам нужно проявлять генетику в этой ситуации? Начнем с того, что первый тип диабета – это общий диагноз. У него есть несколько подтипов. И, собственно говоря, первый тип диабета – это недостаточная выработка инсулина. Причины этого могут быть разные. Это может быть аутоиммунные процессы. Тогда мы говорим о полигенном аутоиммунном диабете первого типа. У этого типа диабета есть генетическая предиспозиция, есть определенные гены, которые отвечают за гипериммунную реакцию на различные стимулы. Это очень важно знать, потому что таким детям, например, прививки рекомендуются минимально. Очень важно поддерживать иммунитет ребенка с тем, чтобы не было вирусных заболеваний. Есть, как мы уже с вами говорили, МОДИ. Это тоже недостаток инсулина, но не иммунной природы, не аутоиммунной природы. И у этого есть свое лечение. Это действительно имеет значение. Но в общей сложности надо сказать, что генетика – это не приговор. И даже если есть мутация, генетическое событие, мы это называем, мы даже не называем это рисками. Мы называем это генетическое событие, ассоциирующееся с определенным заболеванием. Потому что, чтобы это заболевание включилось, нужен определенный триггер. И это правильно в случае диабета первого типа. Замечательно. Значит, то, что мне понравилось, что генетика – это не приговор. Генетика – это не приговор. Мы в состоянии сегодня влиять на генетику, влиять на проявление хороших генов, тормозить проявление плохих генов и таким образом оздоравливать и улучшать прогноз радикально у наших пациентов. Мне очень понравилась еще ваша фраза, что организм – это супердинамическая система, потому что на гены наслаиваются другие факторы, такие, которые связаны уже с нашей обычной повседневной жизнью, так называемая эпигенетика. И, кстати, митохондрии наши особенно подвержены эпигенетике. Недавно была статья по синдрому Варбурга, к которому я уже возвращаюсь еще раз, что там именно что происходит? Там происходит дисфункция митохондрий, которая имеет эпигенетическое происхождение. Да? Но поскольку это эпигенетическое, мы с вами понимаем, что мы можем постараться это поменять, вернуть это вспять. И таким образом мы можем повлиять на излечимость метаболического синдрома, то, чем мы занимаемся ежедневно, и даже излечимость онкологических заболеваний, что совершенно открывает перед нами уникальные перспективы. Доктор Блыхер, я хочу от всего сердца поблагодарить вас за столь исчерпывающее, уникальное интервью. Я хочу еще раз подчеркнуть, что, как говорится, сбываются самые заветные мои мечты, и даже то, о чем я не мог мечтать раньше, включить в состав нашего института человека, который занимается персонализированной медициной, я все-таки выучил это слово, и которая действительно завершает и как бы замыкает этот пазл всего, что связано с обменом веществ,
и с генетикой, эпигенетикой, метаболизмом, микробиомом. Все вместе и мы учитываем и улучшаем таким образом здоровье и прогноз наших пациентов. Огромное вам спасибо. Спасибо.